Для выхода воздуха из подкровельного пространства на расстоянии не более 1 метра от конька обустраивают коньковый вентиляционный выход. Опорные площадки кровельных вентиляторов Metrotile повторяют профиль выбранного материала. Вентиляторы изготовлены из ПВХ и сверху защищены той же каменной посыпкой, что и остальные детали. В случае, когда черепица Metrotile смонтирована с выпуском на карниз, нижний ряд крепится гвоздями сверху. Для того, чтобы не повредить черепицу, используйте молоток и добойник. Для более эстетичного вида кровли места прибивания гвоздей можно обработать ремкомплектом.